Каспи. Вы откуда? С Украины, да? Да. А вы откуда? Угу. С России. Бурятия. Бурятия. Понятно. Много ваших тут по посадкам валяется. Не понял. Много в Украине ваших по посадкам валяется. Свиньи их доедают. Кабаны дикие, собаки, кошки. Mm. А ваших тоже доедают, а? Нет, это наши, на нашей земле, наши хоронят в почести. А вы своих бурятов непонятно за что, непонятно куда и непонятно для чего. Вам на своих насрать. Это россияне типичные. Ну, хотя буряты, они испаскудились. Может быть, была когда-то нация бурятов там какая-то боевая. Россия их перемолола и для чего буряты в Украину пришли? Они знать-то она не знают, где эта Украина находится. Ну, почему не знают? Ну, так, Я что, знаю. Что, что буряты пошли сюда в Украину делать с оружием? Какое дело ну, бурятам до Украины? Ну какое дело бурятам? Что своих там дел в Бурятии? Ну, как почему? Как почему? именно бурятии? Ну они же буряты. Вся Россия. Да все вот побегут, побегут в стенку биться, и буряты побегут в стенку биться головой. Почему вы как отделяете Бурятию от России? Конечно. А кого вы имеете отношение к чеченам? Какие у вас общие дела с чеченами? Например. Или с кар карелофинами? Ну, какое общее? Где вы, где карелы? Вы, у вас языки разные, культура разная. Все разное. Так страна-то одна. А головой подумать не? А что думать? А, хо! Золотые слова! А я-то думал. А там никто и не думал. Веками живем уже ничего. Поработили однажды вас. Рабы вы теперь. Рабам сказали... А кто нас и... поработил? А подумайте, давайте подумаем. А, кто... а давайте подумаем, кто вас отправил на войну? Кто ваших бурятов на войну отправил? Шойгу. Он министром был. Он кто? Тувинец. У вас тувинец, что бурятов уничтожить, он вас не любит. Он сказал, буряты, идите в Украину на войну, там хорошо, унитазы украдете. Вы пошли, подохли здесь по посадкам. Тувинец живой при бабле, а буряты, бурятов нету. А вы смеетесь и говорите, так это Россия. Так это и есть Россия. Когда бурят идет непонятно куда, умирать непонятно за что, бросает своих детей, свое хозяйство, все. Потому что а работы в Бурятии выше крыши. У вас там что, кайф? Да нет, у вас газа нету в Бурятии. А он пошел на войну воевать. Для чего? Может, ему лучше надо было газопровод в Бурятию протянуть? Не, мы же Россия. Так Россия, что вы Бурятию газ нет, не делаете? Нет, мы... да, надо было. Надо было еще давно газопровод провести. А, что случилось? а что случилось? А мы в Украину, а, в Украину есть... все проводили танку, газифицировали. Вы, вы в Украину? По-моему, вы истории не знаете. По-моему, все из Украины. Знаете, был до войны газопровод дашава москва когда еще Сибирь не была освоена, Газ из Карпат качали в Москву, в ту сторону качали. И газопроводы, естественно, строились туда, а не оттуда, как вы думаете. Напишите в Википедии дашава москва До войны газ в Москву подавался из Карпата. Но там что, много было газа у вас, что Ну, так Москва потребляла, а Сибири-то еще не было. Откуда было газ брать, если неоткуда было брать? Сибирь была не освоена. А трубопроводы строили. Отсюда строили в Москву. Не, в, не из Москвы к нам строили, а наоборот, отсюда туда. Напишите. Пусть прозреют. У вас глаза, может быть, приоткроются. И, может быть, начнете думать, что вам по месту там работы валом делать, а не ходить пытаться украинцев убивать. Лучше вам Туминца или этого второго деда Кабаева грохнуть, и вся нормально наладится, и газ у вас появится, и люди гибнуть перестанут. И до России вам нет никакого дела, вам своим вот этим бурятии надо заниматься. Или я не прав? Да. Да, сейчас надо своей бурятии заниматься. а то вот... мы Россию, всю Украину, газопроводы, все это Советский Союз застроили. Вам туда строился. Совет, Советского союза не существует, существовали республики Советского да, союза. Да. да. Республики. А кто был Давали кто? деньги. В центр. Кто? А центр распределял. Так вот республики. А доноры кто был? А давайте А И на планете они, наверное. А как вы думаете, кто были доноры Советский Союз? Все республики были донорами. Они же равноправные были. Ну, республики скидывали, да, бюджет. Может... бюджет в общий кидали туда, может... Советский Союз. А Украина была, а Украина была дотационной с республикой? С каких это херулей она была дотационная? Если вся, промыш... вся, вся промышленность здесь, Донбасс здесь, Криворожье, высокие технологии, Днепр, Запорожье. Что ж тут датировать надо было? Сельское пшеницы Нет. сколько было, а что ж датировали? На что надо было Украину датировать? Было. Украина была датационная республика. А на что датировали нам? Ну давайте условно пред... говоря вы предположим, на что Ну, нам условно говоря, условно говоря, вы в центр отчисляли 95 миллионов, ага. а с центра брали, вам давали 100 миллионов. М -м. Значит, вкладывали в нашу О. страну. Вкладывали, хотели денег заработать. Инвестиции называется по-нынешнему. Что? О. Вот вас, От, вас давайте всех, давайте, вас давайте, подумаем, давайте подумаем, кто давал. РСФСР давала. А откуда же РСФСР были деньги? Если газа, Сибирь была не освоена, нефти не было, газа не было. Кто же давал? А это, какие годы это за какие годы-то? А вы за какие годы? годы что ли? Ну так а в сороковые е годы Украина больше давала. А потом наступило время, когда в обратную надо было брать. У вас полосибирь не освоили. Спасибо. Кто осваивал вам Сибирь? Газовщики из Украины, нефтяники из Азербайджана. Кто вам еще строил? У вас институтов ни хрена не было. У нас Донецкий, я сам дончанин, был газо... институт, который газопроводы проектировал. Все газопроводы наши дончане проектировали туда для вас, для Москвы. Азербайджан-то строили, шахтеры строили метро в Москве. И не, не, Неужели это не людская инвестиция? Откуда у вас знания были? А в Украине? А в Украине кто все строил? Украинцы. Советский Союз, весь, весь народ там был. Ну, приезжали сюда, да. И что? Украинцы-то строили. Ну, вот такая... ну кто-то приезжал, но масса был украинцев. Ну, вы еще скажите, что кто нам хлеб тут съел? И, и пахал. У буряты приезжали нам пахать? А -а -а. Вот я сейчас вспомнил, да, это какой год-то был. 91-й год, ты был. 91 год, по моему был 91 год по моему был. Но ехал я на машине, остановился. газету купил там где-то в каком-то поселке. Но ну, проехал, остановился читаю газеты так. Я сейчас как-то вспомнил так вот. И пишут с Украины. Вот сейчас мы как отделимся от Советского Союза и будем жить хорошо, потому что же мы украинцы кормили весь Советский Союз. Так и есть, все правильно. Так солимо. Так и есть. А? Конечно. Но у нас столько пшеницы а -а -а. выращивается, что нам столько пшеницы не надо. У нас столько металла выплавлялось, что нам столько не надо. У нас угля добывалось столько, нам столько не надо. Подсолнечника нам столько не надо. Химических удобрений нам ну, не а надо. Ну а почему тогда республика была все на дотационные? Там маленько, немного, но было. Что значит дотационное? Возможно, эти деньги шли на строительство чего-то нового. Возможно. А то, чего уже было, зачем датировать шахту, если она уголь добывает? Шахта, наоборот, зарабатывает. Зачем металлургический комбинат датировать, если он так металл производит, он зарабатывает. Пшеницу выращивает, она же не в убыток. Ее в плюс. Может быть, конечно, какой-то комбинат металлургический новый, там Советский Союз строил и давал деньги. Может быть. Не факт. Может быть, какие-то ветку железнодорожные тянули. Может быть. Но не факт. Поэтому... Но она же дотационно была, все равно. Все равно дотационная. Хорошо, дотационная. Да, дотационная. У Бурятии брали. Что у вас только было брать? Что в вашей Бурятии можно было взять и датировать в Украину, скажите? Ну, почему брать? -то? Ну, Бурятия что? тоже была, и сейчас она была дотационная. Хорошо, кто зарабатывал? Какая страна зарабатывала? Республика. РСФСР. Да откуда она зарабатывала? А Из что чего? республики? РСФСР вместе. С че, с чего было? она зарабатывала? Ну, я... А с чего? Ну, придумайте. Было, Предположите, что, что, с чего. Ну, с Алмазы. Так да кому какие алмазы? Я алмазы в Якутии. Их надо было еще добыть. На тот момент их никто не добывал. До алмазов доехать надо да. было еще. А Якутия убить. что это? Якутия где это была? РСФСР же это? Так в каком году их алмазы начали добывать в Якутии? я не знаю, в конце 60-х Правильно, а да? до 60-х. 60 Чтобы, Чтобы было. добыть алмазы, надо бы шахты построить. А на чьи деньги строили шахты? Может, на украинские? На украинские деньги строили шахты. А так а как, на чьи деньги вы строили? Мы же давали деньги в Москву, эти деньги распределялись с Москвой. Часть денег наших шла на Бурятию, часть шла на строительство Якутии. Освоение Сибири или наши деньги как-то так по-другому там не Но такие... вы-то нам уж точно не давали. А кто вам строил? Это мы все давали вообще А что? РСФСР что, везде давал. Что, что у вас Бурятии есть, что вы могли давать? Ну скажите. <как> я не говорю буряти, я говорю РСФСР. А РСФСР с таких бурятий состоит? Да. Ну да. И вся, вся весь РСФСР такой. такой... Была, да? Ну, вы знаете, что во время войны масса заводов была эвакуирована из Украины туда, за Урал, на Урал. Это наши заводы украинские вывезли туда. И на а ваших... заводы-то где у вас были? В Украине. Заводы где у вас были? В Украине. Где на Украине? Харьковский тракторный, где например. На, где на Украине? Харьковский тракторный. Что? Донецк. Запорожье. Да нет, Запорожье, Днепр. Днепр. Вот эти заводы эвакуировали и вывезли туда. Только назад эти заводы не да, привезли. И а... на этих заводах начали зарабатывать. Что, ну что? Или я не А заводы говорить. вам кто строил? А заводы кто строил-то? Американцы. А, американцы да. а скажите, какой завод построила Россия? А украинцы, украинцы деньги платили, да? Украинцы строили своими руками, американцы привозили оборудование, привозили специалистов, а строили местные люди. Ну не буряты ж к нам приезжали строить наши заводы. Так как мы к вам ни хрена не ездили, нахрен вам, нам ваша Бурятия 300 лет. Вы так ничего так и не построили. Я даже не знаю, что бурятского существует. Ну от Украины я вам сказал, что такое есть Украина. А что Бурятия, чем Бурятия знает? славится? А что в Украине зависит? Сейчас по-моему уже ничего нету. Чего нету. Ну а что? Вот этот чер... Одесский Черноморский флот был. Самый большой в Советском Союзе был. Где да. он сейчас? Тю-тю? Р... Так Союз Давно успался, распродали, нету. разворовали вы. Корабли же не стояли у нас. Одессу не... мы... Конечно, Одессу... корабли же не стояли. Ну так слушайте, отвечаю. Задали вопрос, отвечаю. Корабли же не стояли в Одессе около причала. Они плавали по всему миру. Умные люди взяли их и приватизировали, они просто в Одессу не вернулись. И угадайте с трех раз, куда эти корабли, где они оказались. Давайте подумаем. Умные Умные люди, да? Да позахватывали. С все. украинцы Какие украинцы? Если продав... там... Но если он плавал рыбу в Северном море ловил, он в Одессу не вернулся. Он там где-то в Мурманске остался. Или не так? А, да. Ну да, ну да. Так же их Черноморский Русские флот делили, украли, военный флот. Россия отобрала и все. Сказала, вот вам два корабля, остальное наше. А что же не пополам? Что ж Северный флот не поделили между нами и вами? Ну, Черноморский флот был, а Одесский два мы вообще к вам не прикасались. И вы сами его весь распродали. Сносим. Неправда. Одесский и Черноморский флот а куда он девался весь? Корабли плавали по России там корабли ходили... Еще раз говорю, корабли ходили по всему свету. Они не стояли у причала, правильно? Ну, допустим. как только случилось распад, так умные делки, вот это быстренько корабли попришвартовывали, а россияне их быстренько к себе поприписали. Они не вернулись в Одессу. Украли корабли. Вам смешно. Так же, как эти Авиацию дальна... дальнюю дальнюю б... авиацию. Дальнюю да, авиацию тоже... отдали, а теперь наша нас с этой авиацией дед бомбит. Мы же думали, вы нам... Да вы не отдали, меня. мы у выку... вас выкупили их просто, и все. Выкупили? Буряты у нас выкупили что-то? Буряты, Россия, говорю. Вам еще очень далеко. Вы однажды проснетесь, у вас уже бурятов там осталось хрен да с нихря. А вы все еще Россия, Россия. Газ когда у вас будет? Россия, мы. Газ. мы добровольно Да я знаю, газ когда добровольцы Когда газ у вас будет буряти? Бурятии? Ответ не. Газ? Да я знаю, россиянам На Бурятов начхать Если не сказать грубее А вам все хорошо Вы главное на войну побольше отправляйте а Почему ты так надо против деда этого обезумевшего стать сказать, дед, газ проведи в Бурятию. Нахрен тебе воевать. Только вы все сыти, сидите. У вас все хорошо. У вас там все хорошо, хорошо. А вы, чё, главное, а, главное, а вы не главное, что? Главное, главное, что Украина там чего. Там мы лупим вас. Что значит сын? Мы лупим ваших. Да? Вторую армию мира. Вторую так армию мира куда? остановили. Третий год никуда, 50 километров не могут пройти. Уже до орешника добрались. Уже сейчас ракетой баллистической буду кидать. Все. До да, воевался ваш дед, до а Все. А? а в Украине какая армия? 50 стран помогают. Отлично. Есть люди, которые держат свое слово, подписались за нас и держатся. Так Россия тоже в том списке была. А, Слов нет. А, Россия. Если убери, Россия. а если убери эти 50 стран? 50 а стран уберите. А если, месяц, уберите. А, если, а если уберите Северную Корею и Иран, что было бы, да? А, а что Северная Корея а? намного дает, что ли? 3 миллиона снарядов. Это вы как посчитали-то? Да? Так это статистика. Уже ракета. Да, ваш... статистика. А, ну это То ну, есть газ не важен, а вот Корея, главное, что ничего не поставляет. Я жел... Поставляет, жел... но не я в таких желаю, объемов. Я желаю вам. Чтобы вы замерзли. Когда будете замерзать, может быть, вы подумаете про газ. И то, что дед был дол, долбогрыз. Но это будет слушай, уже потом. Все. Слушай а мы сколько Шао. лет? Дед? А мы сколько лет? Осталось немного. И Рашка развалится. Канал Папа Радио. Вот такие идеологии. Буря там газ не нужен. Им надо сдохнуть у нас в Украине. Так-то может быть. А нашим красавчикам ЗСУ слава, слава, слава. Мочите этих подонков и мразей. Я пошел дальше.